Когда последний раз вы смотрели в небо и видел листву вместо облаков? В тропических лесах деревья создают естественный купол из листвы. Из-за этого дневной свет практически не проникает на Землю. Такие леса поддерживают огромное биоразнообразие. Эти леса очищают воздух и производят кислород. Тропики – настоящая природная сокровищница. Подписывайтесь на наш телеграм-канал, ссылка в описании канала.